Я заметил, что не стоит писать, если сильный ветер. Ну, це Жарахов. Це Джарахов. Валере как-то было нехер делать, решил на все лицо он пирсинг сделать. Он шел с собой довольный, улыбался, слишком смело смеялся. Хуя гроза, него въебала прямо с неба, аж раза два. Такая сила заземления, когда гроза.